Камышница. Околоводная птица размером с голубя темной окраски. Держится на разнообразных водоемах, где есть густые заросли надводной растительности, в том числе ивовых кустов. Нередко поселяется на совсем крошечных озерках и прудиках. Ареал почти всесветный, включая тропики и умеренные широты. Европейская часть расти встречается повсюду, кроме северных районов. Птицы из средних широт зимуют на водоемах Кавказа, на юге Европы, в Центральной Азии и в Африке. Питание смешанное. Беспозвоночные зеленой части растений семена.